продолжении старых тем, в осознании после принятия, понятия в обесценивании и истинных намерений, продолжаю ковырять зажившие, чесоткой вокруг крови застывшей, с новым видением и с подросшим навыком, со знамением от великого. Дэн, нахер рифму, мочи как нутро подскажет, запас словарный как минимум радует. Спасибо, дорогой, пробую. Хоть слух периодически и режет, мой словостой душевный скрежет. Люблю рассуждать, как жить, что можно было сделать и о чем могли говорить. Так для себя, чтобы не забыть, чтобы проще дальше плыть, напоминание для успокоения. Просыпается порой нежить. Хочу выразить как благодарность, так и ненависть былую. Но все через осознание и осмысление спустя время, закрепленное фактами после порванных контрактов. В общих чертах, если тут тебе и фикция, вперемешку с дедукцией, тут тебе и весомая порция нецензурной дикции. В целом весь спектр жизни лекции от парящей грации до вонючей акации. Поражен был только я в начале, бессердечностью и жестокостью. Никто из окружения не был ошарашен новостью. Хоть и пел сначала, что заслужено, обоими ему натружено. Но теперь все понятно, как никогда. Это все стопудов было нужно. Только в ударе понять все можно. Не получится поймать озарение, двигаясь медленно через тернии. Только вырвавшись из оков непонимания, грязно-целевого потребления, унижения и манипулирования, посредственного существования, стараясь спокойно и стереотипно добиваться чего-то однотипного. Когда ты внутри совсем другой тип, готовый ради счастья семьи по головам идти. Жажда конструктива, борясь с болью первого разрыва, заставляя себя любить того, кто по сути своей не готов дальше плыть. Разделять и созидать, учиться и вытачивать, просто радоваться простому. Не ломать теоремы, не создавать аксиому. Кто в моменте корыстных целей достижения забрался в попытки чужого стремления, кто знал, что нелюбим, но боялся себе в этом признаться. Врать, лгать, не договаривать — поганый путь. Это сейчас лишь в ту степь собственных ошибок не счесть, от зависимости до агрессии, от презрения до ненависти. Нет диалога и быть не может. Не смогли сами — больше никто не поможет. Но по итогу все прекрасно. Все стало чудесно. Мы, наконец, на своем месте. Я, наконец, на своем месте. Это не делает мне ни грамма чести, и тут не нужно приукрасы и лести, просто приятно, когда честен. Вижу, все же сквозит остатками былой гневности. Но нет терапии там, где нет искренности. Нет жизни там, где нет целостности. Не важны ваши полярности, как нет и оправданности. Ни в виновности обоюдности, ни в совместной трусости. Есть лишь ошибки юности и отсутствие своевременной зрелости. И несмотря ни на что, опять-таки разобрав и свои пороки, благодарности обещанной должен строки. Тут все просто и немногословно, отбросив условности. Спасибо за урок, спасибо за дочь. Главное, что время не потрачено впустую. Прекрасный маленький цветок растет, которого согрею я любовью.